Здравствуйте, дорогие гости моего канала и мои подписчики. Сегодня я предлагаю вашему вниманию расклад, что стучит, что гремит, на пороге стоит, что дверь открывает, на порог ступает. Будем смотреть события ближайшего будущего. Можете загадать свой вариант срока, да? Я же загадаю не более 2 недель, а скорее события ближайшей недели. 3 варианта, все как обычно. В описании под видео есть ссылочка на тайм-коды, на мой второй канал, где сейчас только шорты, короткие видео выкладываем, а также кнопка на спонсорство, кому интересно, кто хочет поблагодарить. Я же благодарю вас за лайки, за комментарии, огромнейшее спасибо, что поддерживаете, лайкаете, подписываетесь. Кто не подписался, подписывайтесь, мне будет приятно. Я надеюсь, вы выбрали. Если вам нужно больше времени, поставьте на паузу. И приступаем. Итак, давайте будем смотреть. Первый вариант. Что стучит, что гремит? Что стучит? Это события, скорее это вести, сплетни, новости, которые вам расскажут о том, что скоро в вашей жизни что-то поменяется. Это могут быть буквально новости СМИ, не знаю, какие-то глобальные, мировые новости. Это могут быть новости, сплетни по работе, в семье, о том, что скоро женится наш там двоюродный брат. Либо же по работе, допустим, да, нам скоро повысят зарплату, либо наш начальник собирается увольняться, либо одна очередная какая-то особа уходит в декрет в 5-й раз. Ну вот какие-то такие новости, которые говорят о том, что вскоре вас ждут перемены. Это только новости о переменах, еще не сами перемены, только так, в ожидании чуда, скажем так. Итак, давайте посмотрим, что стучит. Карта умеренности. Кстати, выздоровление, карта отпуска, карта ожидание, длительное время ожидаете, решаете какой-то вопрос. Может быть, королеву мечей ждете? Да, очень похоже на то, что через какое-то время в вашу жизнь придет некая королева мечей. Свекровь может быть, да, королева мечей, женщина воздушного знака, либо же женщина седоволосая, женщина-психолог, врач, юрист, да, то есть женщина с холодным рассудком. Здесь очень может быть, что либо же выздоровление ожидаемое, да, карта умеренности, это длительность, затянутость во времени, также карта исцеления. Ожидаемое исцеление королевы мечей, вдруг скроется информация, да, о том, что да, действительно, она ваша родственница по 10 пентаклей, либо же ее исцеление будет стоить каких-то, немалых денег, могу сказать, по 10 пентаклей. Поэтому здесь очень может быть, да, что новости о том, что либо к вам приедет, тут самой карты приезда нет, а скорее о том, что, да, ждите исцеление, может быть исцеление отношений, может быть вы в ссоре, скроется информация, да, о том, что она тоже не против с вами помириться, если вы, конечно же, не против. То здесь Верховная Жрица говорит о вскрытии информации, вы о чем-то не догадываетесь, не знаете, связано это с большими деньгами, либо же с семьей, и ожидание исцеления, либо длительный процесс ожидания, когда к вам кто-то приедет. Скажем так, да, там несколько трактовок, потому что у кого-то не болеет родственница, у кого-то не было ссоры, да, здесь, значит, тогда в гости ждет какая-то женщина. Может быть такое, что это может быть, кстати, и педагог, который придет к вам домой, допустим, да, от ваших детей, тоже такое возможно, что вскроется информация, что она собирается. Тут может быть денег, кстати, больших попросят, какие-то взносы, какие-то поборы могут быть, тоже такое может быть. Все-таки же повторюсь, королева мечей – это женщина-психолог, это женщина-педагог, врач и воздушного знака, либо же седоволосый. Что гремит? Это вести издалека. Да, вы действительно издалека получаете письмо. Письмо по судам, по справедливости, документ, который заставит вас скакать от радости. И карта Солнца – это для вас, во-первых, прольется свет на ситуацию, вы поймете, что дальше. Да, возможно, вы уже ожидаете каких-то правовых документов, подписания юридических каких-то документов, или, может быть, подача или выигрыш в суде, может быть, да, решение суда ждете, здесь может быть об этом. Здесь однозначно результат положительный. Четверка. Это, кстати, четверка жезлов может говорить о том, что это связано с домом, с недвижимостью, поэтому, может быть, да, вот для кого-то это дарственная покупка, продажа, переоформление, не знаю, там, приватизация или еще какие-либо манипуляции, связанные с недвижимостью.
Но также карта оракульного типа, возможно, вы всей семьей будете прыгать от счастья, потому что наконец-то карта Солнца. Все пролилось, свет пролился, ситуация прояснилась, все стало ясно, понятно, и теперь для вас начинается новый день. Поэтому здесь скорее издалека, да, ну и принцесса Жезлов тоже у нас смотрит вдаль, тут же у нее какие-то бумаги, письма, и справедливость говорит, скорее всего, что это законность каких-то оснований. Да, какие-то официальные бумаги вас ждут, письма, бумаги, документы, файлы и так далее. На пороге стоит. Давайте посмотрим, какие перемены стоят у вас на пороге, что вас вскоре ждет. Так, будете проходить как бабочка, прям 7 кубков. Смотрите, ой, от того, что я все могу, наконец-то перехожу на другой уровень возрождения, примирения, воссоединения. Но здесь очень похожа компания и работа. Для кого-то это переход на другую должность. Но там, где вы профессионал высокого уровня, там, где вас действительно будут ценить, и там, где вас будут уважать. Это компания. Это компания, с которой вы будете работать. 7 кубков, карта радости, счастья. Правда, это будут ли для вас это известия, либо же это ситуация обманчивой? Ну, очень может быть, кстати, да, тут сильно не радуйтесь, скорее уточните, потому что может быть такое, что туз мечей, ну, может быть, это идея, которую нужно будет обдумать. Просто 7 кубков, карта иллюзий, самообмана, и часто это карта вот таких розовых мечт, которые не продуманы, да, не имеют какого-то интеллектуального подтекста, особенно если связаны с работой. Туз мечей как раз об этом и намекает, да, что вы должны хорошо продумать эту идею, прежде чем ее принимать. Возможно, сначала будет эйфория о том, что да, я могу, я перехожу в другую компанию. Это может быть компания не столько другая компания, сколько другой отдел, другие какие-то сотрудники, да, другой кабинет, может быть такой. Но тут все же двойка жезлов говорит о сотрудничестве, о работе. Поэтому будет предложение, будет известие. Но туз мечей говорит о том, что для вас это, во-первых, будет неожиданно, во-вторых, вам необходимо все тщательно обдумать. Не торопиться, потому что боюсь, что вас захлестнет немножко эйфория. Что дверь открывает? Давайте посмотрим, какие двери в ближайшем будущем для вас откроются. Поездка, перемены, колесо фортуны, возвращение, переезд. Так, ну я боюсь, что у вас разрушится какая-то возможность уехать. Здесь дверь скорее закрывается. Возможно, вы планировали, хотели. Либо, может быть, так. Вот если вы планировали, то тут карта башни говорит о том, что ваши ожидания рухнут. Да? Тут скорее крах надежд. Если не планировали, то вам могут неожиданно по башням, действительно неожиданно предложить куда-то поехать, переехать. Вы будете не готовы, во-первых, финансово не готовы, либо же вы будете держаться за какую-то стабильность, за какую-то недвижимость. Ну, не знаю, тут мало ли что может быть. Да? 4 пентаклей – это карта жадина, эмоционального, то есть вы за что-то держитесь, либо же материального. Да? У меня нет денег на этот переезд, я не могу сейчас поехать, у меня нет какой-то там подушки безопасности, либо каких-то денег буквально на поездку, на переезд. Поэтому все зависит от того, ожидали ли вы поездку. Если ожидали, к сожалению, планы рухнут, потому что у вас на это не хватит финансов, либо вы начнете держаться за какую-то стабильность. Вы вдруг подумаете, что же я делаю, божечки, зачем же мне это надо, потому что 5 кубков, карта эмоциональных качелей, 4 же пентаклей говорит о том, что вы схватитесь за то, что у вас уже есть на данный момент. Вы буквально будете держаться на уже существующий там порядок жизни, либо же материальные ценности какие-то, да, и не побоитесь переезжать. Поэтому для вас здесь скорее башня говорит о том, что нет, вы решите никуда не ехать. А тот, кто не планировал, здесь очень неожиданно могут сделать предложение. Откроется дверь куда-то поехать, но вы не можете, вы будете сожалеть, у вас будут эмоциональные качели, вы будете задумываться, а нужно ли оно мне, а готова ли я все бросить и уехать, да? Потому что здесь, возможно, такие перемены по судьбе. Колесо фортуны говорит о том, что это и удача какая-то, да, как бы, ну, а может быть и поездка как таковая, возвращение тоже куда-то может быть. Что ж, так, это что у нас было? Так, дверь открывает, на порог вступает. А теперь давайте посмотрим, да, что идет в вашу жизнь. Кто идет в вашу жизнь или что идет, что входит в вашу жизнь. Неожиданное известие. Опять же карта поездок, смотрите.
очень похоже на то, что действительно неожиданное предложение рвануть куда-то по поводу работы. И королева жезлов, либо жезловой королевой и императором, то есть руководителем, либо же стать самой жезловой. Да? Может быть, вы и есть огненного знака, жезловая королева, то тогда это прорыв с императором. Император – это структура, император – это властный, сильный человек у вас на работе, это человек, который готов взять ответственность не только за вас, но вообще, в принципе, да, такой человек-лидер. Поэтому здесь может быть не внезапная командировка, внезапный прорыв по работе, да, внезапная поездка, внезапное продвижение по службе тоже может быть, потому что рыцарь мечей – это неожиданные новости. Рыцарь жезлов – это однодневная поездка, быстрая поездка, либо же врывается с ситуации, сдвигается с мертвой точки, начинается какой-то прорыв. Да? Карта работы, сами понимаете, да, что вся эта ситуация связана с работой. Ну, а королева жезлов и император может говорить о том, что либо вы начнете активничать, действовать под руководством некого императора, либо же вас ждет командировка, либо поездка, либо прорыв в сторону или вместе с королевой жезлов и императором, скажем так. Здесь скорее входит, может быть такое, что действительно в вашу жизнь войдут новые сотрудники, новые работники. Может быть, это ждет и вас, да, повышение. Здесь может быть рыцарь жезлов как раз говорит о том, что, кстати, в связи с проверкой тоже может быть, да, что будут какие-то метаморфозы, будет, может быть, рокировка в кадрах, потому что рыцарь мечей это все же неприятные новости, неожиданные новости. Здесь может быть, что из там, не знаю, какой-то неприятной ситуации кого-то уволят, с кем-то будет конфликт, скандал, разрывание договора. И в связи с этим у вас будет прорыв, такое тоже возможно. Также рыцарь мечей, карта проверок, пожарники, налоговые и так далее и тому подобное. Да? Здесь тоже может быть, что в связи с этим вас ждет некий прорыв. Но тут император как бы вам согласует, да, с влиятельным лицом, скажем так, будет это все предопределено и решено. Так что вот такие перемены у вас на пороге, а я вам желаю удачи и всего наилучшего. Давайте посмотрим, что ждет наших двоечек. Итак, вариант номер 2. Двоечки, давайте посмотрим. Ситуация ближайшего будущего. Не более 2 недель, а точнее, ну, у кого как проиграется, но может быть даже 2-3 дня, а то и недели. Итак, что гремит? Что гремит, это вести... Нет, что стучит первое? Это стучится что-то в вашу жизнь, но пока это только на уровне слухов, сплетен, может быть, извещение о том, что вы знаете, в скором времени вас ждет. Да? То есть это пока вести о том, что вас в скором будущем ждут какие-то перемены. Допустим, опять же повторюсь, как и в первом варианте, вы узнаете о том, что какая-то ваша сотрудница в 5-й раз уходит в декрет, либо какой-то двоюродный брат собрался жениться. То есть вскоре произойдут какие-то перемены в вашей жизни, либо в вашем окружении. Вот такие новости. Давайте посмотрим, будут ли они в ближайшем будущем. Итак, что стучится в вашу жизнь, какие новости вы узнаете о будущих переменах? Так, это карта скорее коллектива, либо треугольника, да? Потянулись 2. Да, но здесь скорее для вас скроется информация о том, что вы, скорее всего, узнаете о том, что некоторые лица действительно скрывали свое истинное лицо, либо же участвовали в треугольнике. Очень похоже на это. Также здесь может быть в вашем коллективе скроется информация, что кто-то лицемерил, кто-то ведет двойную игру, кто-то, да, ну то есть как бы увидите другое лицо. Не факт, что это плохое, я не могу сказать, что плохое, вы просто увидите другое лицо человека. Но по карте книга, кстати, может быть связано с обучением, большой коллектив, обучение, да, может быть вы ходите на курсы, на работу. Это может быть коллектив по интересам, не знаю, спортивный зал, фитнес, не знаю, там на курсы какие-то, на повышение квалификации и так далее и тому подобное. Карта книги может говорить и о обучении тоже. Поэтому здесь скорее вы увидите другие лица. Здесь для кого-то, может быть, для вас скроется информация, что собираются набирать других сотрудников, что собираются менять штат, да, поменять лица в этом, скажем так, в этом лабиринте, да, в этом коллективе, в вашем коллективе может быть такое. Ну, а для кого-то, то есть я даю много трактовок, потому что, ну, как бы на общую аудиторию копать намного глубже, ну, не стоит. Поэтому здесь скорее вы вскоре узнаете, что либо будет рокировка кадров, либо о том, что вскроется информация, что кто-то вел себя, да, лицемерил в вашем коллективе, либо же о том, что люди какие-то скрывали свое истинное лицо и состояли в треугольнике. Такое тоже возможно. Итак, что гремит? Гремит это вести издалека. Кто-то вам позвонит, напишет издалека, из-за границы, из другого города, из другой местности.
Что это будет за новости? Ой, триумф и победа, предложение какое-то, встреча и свидание. Здесь, да, может быть такое, да, тут позвонят, до вас дойдут сплетни и вам расскажут о красота. Что такое карта букет? Красота. Это подарки, цветы, букеты, флористика, сад, огород может быть, да. Это может быть, ну, допустим, я не знаю, вы состоите в клубе огородника, вам позвонят и будут предлагать, давайте уже пора покупать, допустим, да, семена для вашего огорода. Может быть такое. То есть я утрирую, но смысл. Это может быть сплетня о том, что кто-то предлагает вам свидание, но по карте лупа вы этого человека не рассматривали, вы вдруг неожиданно начнете рассматривать его как претендента, да, может быть, человек скроет свое лицо, кстати, да, тут тоже может быть, что вы с кем-то ходили откуда-то, куда-то, да, то есть карта лабиринта, и вот вскроется лицо о том, что человек вас зовет на свидание, вы его вообще не рассматривали, то есть тут как бы сплетня может прийти о том, что ты не видишь, что ты не замечаешь, что тебя неравнодушно к тебе какой-то, да, мужчина, неравнодушна женщина для мужчин, да, может быть такой. Также здесь может быть сплетни, разговоры с кем-то издалека о том, что нужно выбрать себе наряд, нужно выбрать себе украшения, да, карта букета – это красота. Это все связано, это платьишки, это ювелирные украшения, это духи, это что-то связанное с красотой, здоровьем. Косметические процедуры тоже могут быть, кстати. Поэтому здесь может быть, что кто-то издалека позвонит и скажет, давай-ка выбирай. Ну, здесь может быть как подарок. Кстати, выбери себе подарок. Я готова тебе оплатить это. Может позвонить подруга, может позвонить любимый человек, может позвонить мама откуда-то издалека. Да? То есть кто-то издалека вам звонит и говорит, давай, выбирай по лупе, я тебе готова подарить. Да? То есть карта букет – это триумф, подарок, букет цветов, что-то красивое, что-то связанное с красотой и здоровьем. Поэтому здесь скорее обсуждение и поиск подарка. Кстати, тоже может быть вы соберетесь кому-то куда-то на дату, на юбилей, на, не знаю, годовщину свадьбы, либо на свадьбу, да, и будете обсуждать подарок. Так тоже может быть, ну, с кем-то издалека будете обсуждать, что искать для этого подарка. На пороге стоит. Давайте посмотрим, какие перемены стоят у вас на пороге. Так, неожиданность, азарт. Будьте осторожны. Так, ну могу сказать, что неожиданно некий друг вас выведет из крыс. Пришло время. Ну, скажем так, если у вас были потери, неприятности, карта крысы, подъедание ресурсов, вы постоянно что-то теряли, время, здоровье, финансы, молодость, красоту, да, на кого-то, может быть такое. Здесь неожиданно какой-то друг вам укажет новый путь, то есть пришло время заканчивать с крысами. Ну, пришло время, не знаю, это может быть, кстати, да, крысы подъедают ваши ресурсы, вы оплачивали какой-то кредит, ипотеку, и просто какой-то друг вам подскажет, как выйти из этого, ну, из этой ипотеки, да, либо же из этого кредита быстрее. То есть со временем ты сможешь это сделать, ускорить, да, по карте кости ускорить. Тут неожиданное, но в то же время связанное со временем, неожиданное совет или предложение, да, как выйти из крыс, но со временем, да, либо же через какое время можно закончить, либо пришло время заканчивать. Здесь однозначно вы неожиданно для себя из крыс выходите. Карта компаса говорит о том, что возьмете новое направление на солнышко при помощи друга. Некий друг вам подскажет, как со временем закончить с этими крысами, потерями, неприятностями, с людьми, которые подъедают ваши ресурсы. Это могут быть буквально сплетники в вашем окружении, на вашей работе и так далее, да. То здесь некий друг, подруга может быть тоже, да, по карте собака, неожиданно подскажет вам дальнейший путь. Итак, на порог вступает. Давайте посмотрим, да, кто или что входит в вашу жизнь. Перемены к лучшему в деньгах. Ну вот карта тучи говорит о том, что тучи уже наконец выходят в солнышко. Если у вас были переживания, нервяки по поводу денег, вас ждут перемены к лучшему. Поэтому здесь на порог вступает явно какая-то сумма денег, либо просто улучшение ситуации в финансовой сфере. Да? Здесь карта туч говорит о том, что какие-то нервы и психи заканчиваются. Переживания, недосыпы, слезы. То есть тучи – это нервотрепка. Причем обычно она тянется там несколько месяцев. Да? И здесь вот перемены к лучшему, они как бы происходят именно в финансовой сфере. Здесь улучшение. Прольется свет, выйдете из зоны турбулентности на солнышко, да, тучи рассеются. Пришло время
улучшить свое финансовое положение, скажем так. Что ж, давайте смотреть дальше. Давайте посмотрим, кто или что на порог вступает. Кто войдет в вашу жизнь, что войдет в вашу жизнь. В вашу жизнь, но почему-то с конфликтом входит некий мужчина. Карта, ну скажем так, дам две трактовки, потому что карта лилии – это король пик, это человек казенный, да, это может быть мужчина благородных кровей, либо благородной профессии, также человек казенный, да, связан с какими-то органами, работающий в казенном доме. Здесь через конфликт издалека он возвращается к вам и просит второго шанса. Такое может быть. Либо же ваш опыт, регалия, звание, да, то есть лилии – это наработанный вами опыт, звания, регалии, курсы, навыки, умения, багаж знаний и так далее и тому подобное, даст вам возможность осуществить свою мечту, получить звездность, получить известность, да, и шанс судьбы, но через конфликт, через чистку. Здесь может быть, что на работе будет, допустим, чистка кадров, а кто-то с кем-то поругается и уволится, может быть, это будет сокращение, либо же там реструктуризация какая-то, оптимизация производства, да, но ваши наработки вас сохранят, более того, по карте звезда они еще и дадут вам некий рост, да, получите какую-то звездность, известность, какую-то заслуженную, кстати, да, по лилиям, конечно же, это заслуженная почет и звание, да, это может быть регалия, звание, погоны, не знаю, категория, у кого как, классность, у кого-то там стаж, у кого-то там очередные звезды и так далее и тому подобное. Ну и карта клевера, конечно же, говорит о том, что это будет подарок судьбы в виде получения этой известности, но через конфликт, но через вот розги, да, розги это конфликт, это отметание ненужного лишнего, поэтому здесь возможно, что будет чистка кадров, либо же действительно какой-то конфликт кого-то с кем-то заставит немножко, поиграться кадрами, да, может быть такое, что будет какая-то перестановка, рокировка, и в связи с этим, опираясь на ваш опыт, я же говорю, это не самозванство, нет, тут явно вас выберут, потому что вы достойны, и здесь может быть об этом. Поэтому трактовки будет две, для кого-то вообще не свойственно, да, и маловероятно, что вас продвинут по служебной лестнице, допустим, вы работаете сами на себя, а для кого-то это действительно некий мужчина. Это может быть и бывший, потому что король пика, да, это король мечей, это тоже может быть бывший, ну, либо же благородных кровей мужчина придет в вашу жизнь, но опять же через конфликт, и это будет некий подарок судьбы. Но тогда карта звезды скорее говорит о том, что мужчина не из ваших мест. Он либо далеко, либо это возвращение, рутина бывшего. Он время от времени возвращается. Чем правильно запущенный мужчина очень быстро возвращается, посланный мужчина. Поэтому здесь очень похоже на то, что это все же возвращение какого-то бывшего, он будет пытаться вернуться к вам, принимать или не принимать, и выбор, конечно же, за вами. Так что вот таким будет этот ближайший период для вас, и я вам желаю удачи и всего наилучшего. Давайте посмотрим, что ждет наших троечек. Итак, вариант номер 3, троечки, давайте посмотрим, что стучит, что гремит, на пороге стоит, дверь открывает, на порог вступает. Итак, первое, это то, что стучит. Это новости о том, что вас вскоре ждут перемены. Двоюродная тетя выходит замуж 5-й раз. Начальник собирается в декрет и так далее и тому подобное. То есть это вести, сплетни, новости о том, что вскоре будут какие-то перемены. Итак, давайте посмотрим, что стучит в вашу жизнь. Так, королева Пентаклей. Знаете, скорее всего, вас ждет благополучие, финансовое благополучие, но да, до него нужно будет подождать, да. То есть тут долгий путь к тузу кубков, но двойка кубков, то есть пятерка кубков говорит о том, что у вас за спиной двойка кубков есть какие-то партнерские отношения, которых вы не замечаете. Здесь вы со временем узнаете, что где-то буквально под носом есть какая-то возможность заработать денег. Приобрести, то есть, может быть, сменить работу, может быть, оказать какие-то услуги, может быть, что-то продать, да, то есть вы будете прям прыгать от радости.
Действовать нужно будет, да, королева жезлов перевернутая, да, то есть как бы тут нужно действовать, тут нужно будет активничать, но вы сможете тогда порадоваться чему-то. Поэтому королева Пентаклей скорее говорит о том, что финансовый статус у вас улучшится, ваш улучшится. Это может быть как повышение в зарплате, но нужно будет поработать, да, это может быть как, ну не знаю, заказчик какой-то такой классный, который со временем придет, и вы будете прям скакать от радости. Но придется тоже поработать, да, королева жезлов говорит о том, что его без труда не выловишь рыбку из пруда. Поэтому здесь скорее об этом, да, то есть вы вскоре узнаете, что вы вскоре разбогатеете, да? То есть тут какая-то новость о том, что повысят зарплату, ждет большой заказ, будет больше работы, не знаю, повысят ставку, да, заплатят какие-то премиальные, может быть. Ну, здесь скорее, конечно, двойка кубков с этой стороны, да, у пятерки кубков говорит о том, что это скорее партнерские, исключение каких-то договоров, партнерских отношений. Может быть, вам пересмотрят заработную плату, да, то есть вы перезаключите договор, и там будет уже другая расценка вашего оплаты труда. Может быть, вы сами себе ценник поднимете. Все же зависит от того, работаете ли вы на кого-то или сами. Но здесь однозначно новости о том, что вы вскоре будете богаче, чем сейчас. Хорошая новость. Ну, я думаю, что да. Что гремит? Гремит — это вести издалека. Это кто-то вам позвонит из-за границы, из другого города, да, из давних давен, из детства. Итак, что гремит? Так, ну могу сказать, что здесь какая-то королева мечей, женщина седоволосого воздушного знака, может вам рассказать. Она действительно, возможно, не из вашей местности. Она может вам рассказать, как вы можете вернуть свои деньги, потерянные деньги какие-то. Рыцарь Пентакли уходит от вас. Когда показывается карта таким образом, он говорит о том, что деньги в пути, к вам едут деньги. Здесь от вас ушли деньги. Вы их потеряли, вы неправильно вложили, буквально вас обманули, буквально вы что-то купили не то, теперь не можете вернуть. Да? То есть вы какая-то утрата денег, какая-то утрата возможностей. Некая королева мечей вам, скорее всего, но она не из ваших мест, да, она откуда-то издалека, потому что мы говорили, издалека к вам новость какая придет, о том, что вы маг, у вас есть все необходимые ресурсы, чтобы эти деньги получить назад, вернуть. К тому же еще и паж жезлов говорит о том, что это первые шаги в возрождении примирения, птица Феникс, да, то есть как бы она вам расскажет, какие вам шаги нужно сделать для того, чтобы вернуть какие-то свои деньги. Может быть, получить больше, ну, то есть вы где-то там не оформили какое-то, не знаю, возврат налогов, да, и деньги потеряли, то есть сэкономленные деньги, заработанные деньги, вы, ну, не знаю, оплатили лишние какие-то налоги, что-то оплатили, какую-то комиссию, которую не надо было платить. Здесь может быть об этом, что некая женщина издалека вам подскажет. Захотите ли вы возвращать, выбор, конечно же, за вами, но о том, что информация к вам придет, это однозначно. На пороге стоит, давайте посмотрим, что стучит, что гремит, на пороге стоит. На пороге стоит это те перемены, которые скоро войдут в вашу жизнь. Итак. Не указали карты по поводу чего. Очень может быть, что это исцеление. Смотрите, я прочитаю как, да, тут фактически есть предложение. Умеренность с этой стороны говорит о том, что опираясь на внутренний стержень и мудрость, вы поймете, что ситуация не столь уж и плоха. Да, могло бы быть конец, окончание и упадок на самое дно. На самом деле вы не пострадали, да, то есть вы, понимая своим мудростью и опираясь на внутреннюю силу, понимаете, что ситуация не так плоха, что на самом деле бояться нечего. Здесь бы я сказала, вы занимаетесь самонакручиванием, здесь вы видите просвет. Я могу выпутаться и идти к своей звезде. Что для вас эта звезда? Далекое путешествие, новая должность, новая работа, да? То есть мечта. Мечта, звезда — это мечта. Кстати, это может быть еще вот с этой стороны карта звезды может говорить о том, что это что-то связано с красотой. Ну, допустим, вы очень боялись сделать себе завивку, стрижку, покраситься, не знаю, перманентный макияж сделать, пойти наконец-то на массаж какой-то, да, но тут именно страх. Тут именно страх был, что это не так уж и страшно.
Опять же, карта умеренности в прямом положении говорит о исцелении. Поэтому, может быть, подумайте о том, что могло бы быть и хуже. А сейчас не столь страшно. Может, вы боитесь идти на операцию. Да, врач уже кричит о том, что просто это необходимо делать срочно, вы боитесь. Нет, бояться не стоит. Здесь, тут карты говорят о том, что вы сами поймете, что все не так страшно, у меня есть все необходимое, чтобы выпутаться из этого всего, не надо бояться, надо идти к своей мечте. Кто-то собрался переезжать, кто-то собирался, не знаю, сменить работу, да, пойти вверх по повышению по лестнице. Карта звезда может говорить об этом, но очень боитесь. А здесь вы скорее всего, тут осознание. Тут я не думаю, что кто-то вам это преподнесет. Здесь скорее сознание, может быть, созреете сами, может быть, ситуация каким-то образом вас заставит передумать, да, но вы поймете, что все не так страшно, я могу выпутаться и отправиться к своей мечте. Не знаю, что вас сдерживало, то есть я на самом деле ничем не сдержана. У меня есть необходимые ресурсы, чтобы выпутаться из любых обстоятельств, которые меня сдерживают, и двигаться к своей мечте. Чего я вам, в принципе, и желаю. То есть нужно быть достаточно храбрым, и у вас как раз эта храбрость в ближайшее время появится. Давайте посмотрим, какая дверь для вас откроется в ближайшем будущем. Здесь очень похоже на то, что вы либо хотели сменить должность, либо работу. Притом даже если у вас есть работа, если вы в поиске, не имеет значения. Вы сейчас что-то заканчиваете, меняете одну работу на вторую, либо же после длительного отпуска вы вообще меняете, да, карта паузы, вы вообще меняете отрасль, такое тоже возможно, да, то есть полностью старое дерево сжигаете, начинаете новое, да, создавать. Это полностью пойти в новую отрасль, новую профессию, новую должность, да, может быть такое. Но сначала десятка жезлов говорит о том, что вам нужно что-то закончить. То есть дверь для вас откроется, когда вы что-то закончите. То есть вы должны для себя определиться. Это я сейчас закончу, причем это последний рывок. Это, не знаю, кто-то работает и говорит, я сейчас квартальный отчет сдам и потом ухожу, да, то есть мы себе придумываем, можно же уйти в любой момент, но мы себе придумываем, мне нужно эту тяжесть донести, а потом я могу. А потом я могу тут, кстати, может быть такое еще четверка мечей может говорить о том, что вы для себя решите. Я сменю работу, но между работами я возьму небольшой отпуск, потому что, я устала, я хочу немножко поднять голову и увидеть просвет, потому что реально по двойке мечей может говорить о том, что у вас осознание того, что белого света я не вижу, и мне нужен какой-то отпуск, мне нужна какая-то пауза, чтобы восстановить силы, не знаю, нервы, может быть об этом, да. То есть тут скорее карты говорят о том, что вы готовы, сейчас будете что-то закончить и взяться за новое. То есть вы созрели. Что ж, на порог вступает. Давайте посмотрим, кто войдет в вашу жизнь, что войдет в вашу жизнь в ближайшем будущем. Итак, кто или что входит в вашу жизнь? Да, вы действительно идете куда-то в новое абсолютно. Потому что вас сейчас не наполняет то, чем вы занимаетесь. Ваша жизнь вас не наполняет. И вы в поиске. Но вы не ищете извне вы ищете внутри. Я бы сказала, вы в поиске себя. Вы ищете, вы хотите полностью поменять свою жизнь, карта дурака. Либо уехать в новую страну, либо сменить полностью работу. Для вас отрасль, да, может быть такое. Вы сейчас будете принимать какое-то решение о том, чтобы отправиться в новое. Для вас это, конечно, риск, но вы прекрасно понимаете, что там, где вы находитесь, ситуация вас опустошает. Вы то ли ни с кем не можете пообщаться, поговорить, то ли, находясь в каких-то партнерских отношениях, либо рабочих отношениях, с вами не разговаривают. Да? Может быть, вы находитесь в партнерских, любовных отношениях, но чувствуете одиночество вдвоем. Вы просто не разговариваете, вас это не наполняет. Вы разные люди. Также может быть такое, что вы где-то работаете, но с вами весь коллектив от вас отвернулся, не разговаривает. Вы прям чувствуете нависшую бурю, да, над вами, допустим, тучи сгустились в коллективе, и вы понимаете, что вам нужно уходить. Да, придется идти в новое, но что делать? Потому что я просто там больше не могу, да, то есть вы пока во внутреннем поиске скорее ищите выход из данной ситуации, и как вариант, да, что вы найдете выход, что нужно, необходимо, просто необходимо по тузу мечей отрубить, потому что я не могу, да, для меня это риск, но я чувствую себя опустошенной, и мне нужно определиться, куда я двигаюсь дальше, да, тут скорее уход внутреннего себя и осознание, что мне делать дальше. Но тут я думаю, что вы будете менять жизнь полностью,
либо какую-то одну из сфер, да, это либо переезд на совершенно новое место, либо же работа полностью новая, да, карта дурака. Вы в этой отрасли вообще полный ноль. Вы решитесь, допустим, заняться чем-то совершенно другим, не тем, чем вы занимались ранее. Но для этого нужно отрубить, потому что там уже невозможно. Что ж, вот такие перемены у вас на пороге. Я вам желаю удачи и всего наилучшего. До новых встреч. Пока-пока.